Всем привет! Хочу сегодня вам рассказать о скрипе. Ну, всем известных, конечно, скрипах. Это вот сказать упор. Я уже снял. Но сейчас хочу силиконовой смазкой промазать. А то в салоне очень сильный скрип. Ну, почитал, посмотрел, все говорят, из-за этого скрипит. Сейчас смажем силиконом и посмотрим. Легко все снимается, ставится. Опа. Посмотрим, как будет эффективно. Так, и другую сторону сделаем. Все снимаем. Легко снимается. Протираем насухо. Желательно без жира еще. Ну и все. Сейчас проедем, посмотрим, изменится или пропадут эти скрипы или нет. Вам расскажу, помогает ли эта силиконовая смазка нам от избавления скрипа. В машине всего лишь 4000 пробегов. Ну вот мы едем сейчас по такой мелкой бездорожью. Всегда скрип был слышно именно сзади. То есть, как я почитал, это всегда было из-за того, что резинки, упоры эти на стойках, они соприкасались там с металлом, и получалось такое трение. Ну и все говорят, смажь силиконом, и все пройдет. По этой дороге я всегда езжу, и поэтому я всегда слышу этот скрип. Но вот сейчас, в данный момент, как я только их смазал, скрип пропал. То есть это реально помогает. Так что если у кого есть такая проблема, можете это взять и смазать, и вы забудете сразу об этих скрипах. Блин, ребята, реально помогает эта силиконовая смазка на этих задних стойках. Эти резинки смажьте, и скрип пропадет у вас сразу в задней части. Я езжу уже чуть больше месяца, и я как купил машину, поначалу не было где-то, неделю не было этого скрипа. Потом этот скрип появился. Представляете, я каждый день ездил и слушал этот скрип. Я не мог понять, от чего это все скрипит. Оказывается, проблема была как бы решена. Это нужно было просто смазать силиконовой смазкой эти резинки, и все. И она пропадет. Это реально, вот посмотрите, дорога, это бездорожье. Я всегда езжу на холостых, то есть медленно. Постоянно слышу этот скрип. Реально вам говорю, смажьте, будет все хорошо. Так что вот вам итог. Смажьте, и скрип попадет сзади. Это никакой не тросик там скрипит, как вот некоторые говорят, из-за тросика все скрипит от ручника. Это реально вот эти резиночки трутся об железо, и получается вот такой небольшой скрип, который вам будет надоедать постоянно. Просто смажьте резинки. Это не задняя полка, там, это не сидушки. Это резинки. Еще резинки есть также спереди, но туда тяжело чуть добраться, поэтому нужно будет разбирать. Но у меня в передней части подвески ничего не скрипит. Скрипело только все сзади. Так что, ребят, подписываемся, ставим лайки, дизлайки, пишем комментарии. Так что до новых встреч.